Обязательно посмотреть видеоурок 1, 2, 3 и рекомендации по обучению чтению. Ссылки под видео. Буквы Е, Ё, Ю, Я представлены в этом видео сначала в закрытом слоге, потом в открытом слоге. Посмотри на картинку, что на ней изображено. Цапля. Картинка подсказывает, какой звук дает буква. Цапля. Начинается на звук Ц. Значит, эта буква дает звук Ц. Послушай внимательно звук буквы. Вопрос. Этот звук можно протянуть? Или его нужно толкать, чтобы произнести? Послушай еще раз внимательно звук буквы. Этот звук мы можем протянуть, поэтому при чтении звук протягиваем. Знак в скобках волнистая линия. Этот знак говорит о том, что звук при произношении можем протянуть. Читаем слоги. Ец, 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 ец. Следующий слог. Йоц, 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 йоц. Следующий слог. Юц, юца. Юца – это гора, расположенная в окрестностях города Пятигорска. Высота горы над местностью 350 метров. Особенность Юцы заключается в том, что гора имеет очень плавный пологий рельеф. Юц, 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 юц. Следующий слог. Яц, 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 яц. Следующий слог. Ц. Читаем как Цепочка. Цепочка – это маленькая тонкая цепь, а также вообще изделие, имеющее вид цепи. Ц, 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 Ц. Читаем слоги. Ц, ец, йоц, юц, яц, Ц. Выучи звук буквы и слоги. Если не успеваешь читать, нажми на паузу и прочитай в своем ритме.